В Симферополе сильный северо-восточный ветер до 25 метров в секунду стал причиной поваленных на машины деревьев. От непогоды пострадало несколько автомобилей. Фотографии с упавшими на транспортные средства и на обочины дороги деревьями в социальных сетях размещают жители крымской столицы. Одно из происшествий произошло по улице Спера. В результате проезд машин по дороге и проход пешеходов по тротуару был ограничен. Отметим, штормовое предупреждение из-за усиления ветра объявлено в Крыму 21 и 22 ноября. Сотрудники МЧС просят соблюдать правила безопасности при сильном ветре, плотно закрывать окна домов, убрать с балконов все незакрепленные предметы. На улице следует держаться подальше от рекламных щитов, дорожных знаков и линий электропередач. Не следует находиться вблизи деревьев и парковать рядом с ними машины.